Кстати, есть такое мнение, что нельзя с собакой играть в притяжки, потому что если, бывает, пустите игрушку, и она как бы ее возьмет, она будет считать, что она хозяин в доме, и ваша иерархия рухнет. Это, кстати, очень часто вот я слышу, это миф или это правда? На самом деле миф, потому что нет такого, чтобы вот что-то щенок забрал, и все, он над вами там руководит. То есть, если вы играете в притяжки, важно, чтобы щенок иногда выигрывал, потому что это повышает самооценку собаки. Если вы постоянно у собаки отнимаете игрушку и не отдаете ей,